Продолжаем преображать нашу комнату, и следующая на очереди дверь. Она максимально старая и некрасивая. На данный момент замена дверей в наш бюджет не входит, поэтому мы решили ее покрасить. Но просто покраской я решила не ограничиваться, а сделать дверь как из Pinterest. Да-да, она была отчаянной женщиной. После того, как мы зашкурили дверь и покрасили косяки, мы стали клеить молдинги. По Кузе видно, что он обо всем думает. С математикой у меня все туго, поэтому молдингов нам не хватило. Заказала еще 10 метров, чтобы уж наверняка. Ручку на двери, кстати, тоже поменяли. Мне кажется, уже выглядит довольно мило. Подпишись, чтобы не пропустить продолжение.